в телефонный блок и тихо говорил, закрывая глаза. Музыка — это одно и то же. Если бы музыку Шопена расколдовали, она, наверное, оказалась бы второй Синичкиной. Вокруг будки волновалась очередь. Ему стучали в стекло, но он ничего не слышал, объясняя с телефонной трубки в любви. Женщина с пакетом селедок прятала в будку. Что, он обалдел? Болтает во сне? С ней что-то произошло. Она немного послушала, у нее сделались круглые глаза, а потом появилось странное, отрешенное выражение. Бедный человек, потому что бакс растет. Я хочу спросить. Ты же продал ее. А назад вернул? Не, серьезно. Ну, продал и вернул. В смысле, он отказался, что ли? Или Нет, у него денег не было. Но она твоя опять уже. Ну да. Локоток немножко так в сторону. И пальчик оттопыривай. О, Не могу. ты же интеллигентный человек. Да, знаешь, неудобно как. Ну ладно, делай как знаешь. Ну, короче, ладно, сам будешь работать. Нахрен тут меня снимать в парадном виде. Какие веки-то? Кстати, это надо выработать, чтобы кто засохнет. Ну я в курсе. Сейчас замазку с поклевкой как раствор. Гипсовая, да? Да я не знаю. Но у меня все шпаклевка была белая. А белая какая? По-моему, наоборот, белая гипсовая, а серая не гипсовая. Ну это буквально тебе объясняю. Угу. Кстати, выключи камеру, хочу спросить кое-чего. Не для тебя.
минувшей ночью по тревоге. Они прибыли на место, когда драка между группами боевиков двух враждующих религиозных общин, католиков и протестантов, приобрела ожесточенный характер. Инцидент произошел за несколько часов до похорон известной правозащитницы, сторонницы североирландского протестантской группировки Red Hat Defenders. Католики намеревались отомстить за ее смерть. Этим сообщением беспорядки в Порт-Адауне прекращены. Один полицейский и еще 6 человек, которые получили тяжелые ранения в ходе столкновений, госпитализированы. Оксана Ростова получит это время, определяют не профессионалы, а сами зрители, поэтому победителями становятся самые любимые актеры. Окончательные итоги подведены пока в одной номинации – за высокое служение искусству. И лауреатами стали настоящие кумиры Нона Мордюкова, Михаила Илья. Перед выходом в зал она вспоминала о своих первых аплодисментах за молодую гвардию. Как только титры пошли вдруг, как аплодисменты ударили. Прощая ошибки Аврики, доверяя сердцу и вкусу. В России никогда не было ни столько театров, ни столько актеров, ни столько незамеченных. И дает возможность человеку как-то стать заметным. Но не говоря о том, что получить копеечку, это капля в море. Зрители предложили Шурикина окончательно определились лишь с одной номинацией за высокое служение искусству. И здесь уже известны Мордюкова, Ульянов и Яковлев. Как-то наше поколение в 60-х, 70-х годах, оно не было избаловано большим количеством времени. Цветы До свидания.